Меня зовут Владимир, мне 19. Меня зовут Людмила. Меня зовут Дарина. Меня зовут Лена. Ева. Здравствуйте, меня зовут Надежда Козловская. Я давно уже хотела с детства, мне было интересно, как волшебство. Девочки-старшекурсницы исполнили песню на жестовом языке. Это меня настолько вдохновило и очаровало. Где вы этому научились? Как вы этому научились? Я работала в магазине, и приходили люди, с которыми приходилось общаться. Мы общались по бумажечкам, теперь я могу общаться с ними уже на их языке. Вообще давно заинтересовался этой темой, еще когда в школе. Сидим такие за партами. Надо списать, а спросить-то вслух нельзя. И надо такие показывать жесты. О проекте я узнала через социальные сети ВКонтакте и почему-то решила попробовать, потому что я учусь на дефектолога, это мне в будущем пригодится для профессии. Всегда интересно что-то изучать новое, интересное, необычное, неопознанное такое, что ты еще не знаешь. И вот это, наверное, и послужило причиной. Я познакомилась с жестовым языком, когда пообщалась у родственников с глухим. На самом деле жестовый язык для меня это какая-то магия. Это большой опыт для меня. Самое сложное было выучить все жесты. Особенно в конце было несколько уроков сразу, и ты такой, как это все выучить? Лекции, они даже были не нудные. И мне понравилось, что еще была практика сразу же. Мы разговаривали друг с другом и со слабослышащими. Плюс мы проводили экскурсию на Кировке для слабослышащих людей. Вся семья сейчас практически у меня занимается жестом. То есть моя сестра, которая меня сюда пригласила, мы с ней вместе ходим, мой муж тоже. И единственный раз мне удалось сказать спасибо человеку на кассе. И когда я это сделала, я увидела просто ее улыбку, как она мне улыбалась. Это было так трогательно, я просто хотела заплакать. Я даже как-то почувствовала себя помоложе среди молодежи. Появились друзья. Но в этом проекте у меня появилось много новых знакомых, причем абсолютно разного возраста. Понимаешь, что это как будто одна огромная большая семья. Это очень крутые люди, очень активные, очень позитивные. Мой взгляд на людей с ограничениями здоровья перевернулся по большей части, когда я пошла на эти курсы и когда на практике ощутила, что это такое. Конечно, я стала более уверенно себя чувствовать, более открыто для людей. У меня появились друзья. Все такие молодцы, все постарались. Ну и особенно организаторам, учителям нашим большое спасибо. Спасибо хотелось бы, конечно, сказать Александру, всем ребятам, которые с нами занимались, нашим наставникам. Хочется пожелать проекту, чтобы он не прекращался. Это очень крутая идея. Я бы хотел продолжить курсы, хотелось бы доучиться до уровня высокого достаточно. Не обязательно иметь голос, не обязательно, достаточно просто рук, достаточно мимики, чтобы общаться с людьми. Какими бы ни казались разными, мы все одинаковые, мы все рядом, мы все близко. Удачи всем, успехов!